Да. О, за нас уже два претендента Если у кого-то Могущие борода могущий этих двух бород Есть еще сюда кто-то желающий? Есть? О, Артем? Нет? Я же вижу еще одного претендента да, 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 да Даешь бороду Мел. Нет, Люша, оставайтесь, но мы же будем голосовать это хорошо. Конечно, О, конечно. Смотрите, отлично. как нас уже добралось. Будет интересно, да? Ты, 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 ты не я же говорил, да. Я все видел создал. Так, сейчас нам Алексей придет еще бородача обещал. Давайте, давайте, давайте. Мало того, что мы ждем бородача, мы ждем еще ваших аплодисментов, чтобы стало теплее. Мел. Роман. Алексей. Евгений. Евгений. Ну, сладненько, да? Однозначно Алексей, мне кажется, должен остаться. Алексей. Ну да, но тут было несколько человек. Вот подождите, за Алексея пока не аплодируем. Алексей остается однозначно. Александр. Вот, тут хорошо, хорошо. Мне тоже его борода нравится. Мел. Роман. Так. И Рома растет просто растет. О, -о, О, ничего себе. Александр супер бородой. Итак, сейчас у нас давайте мы проведем э, бой за второе третье место. Это мне кажется между Алексеем и Александром. Это я еще. Мы с тобой. Да. Все хорошо. Ваши аплодисменты Роману. И Александр. Моя, ну его борода была. Вот, победил Александр.